Наше життя це стрим. Стрим колотить. Я не против. Наша країна наш дим. Он обтримує, пише турботи. Привет. Добрый вечер. О чем говорим? Ну, тема сегодня очевидная, наверное. Орешники. Опять? То есть была уже вчера эта тема. Со мной? Не, не, с другими, не с другими людьми. Вы сказали, ну, тема сегодня очевидная, а прошло ну, уже нет. два дня. Прошло уже два дня. Ну меня не было здесь два так, дня. а вы было. сколько раз Орешник запускали по Украине? Один? Позавчера, да? А завчера, да? У меня я друг, хотел, у меня друг очень боится. Узнать друг. результаты узнали, бахать. Я тоже. Ролики у и... есть. Да вы же видели, наверное. Мы видели, вот как они летели, а результат. Ну, если вы не видели, то я не видел. Нет, если вы не видели, то и я не видел. Мне не показывают результат. Я не люблю смотреть, мне не интересно. Оно ж меня не тронуло как-то. Какая мне разница? Ну, есть оружие в России такое, что, что это меняет. Меняет. Меняет да. все. А, меняет если все. Не, не было ни одного. Прилеты. Ни беспилотника, ага. ни Абрамса, ни там какие-то шторм а, -а, -а. Ни одной ракетки он, не пролетело. Он... Как вам рассказали? Обосрались, что ли? А, Обосрались. это вам так. Ну зачем ты гадости говоришь? Это вам так рассказали, я понял. И... Угу. Не рассказывай. Так... То, то, то есть после этой ракеты не было ни одного прилета по российской территории, правильно? А как вы видите, как вы знаете? Посводка. Так, а в Курской области же война идет, то там же стреляют какими-то оружием. Ну, не таким. А, ну вы думаете, дальше не будет никто стрелять? После, после вашего удара Орешника никто не будет стрелять? Может, я не знаю. Холостыми что... ударили. Да. Ну, Болванками холостыми. Болванками. И то, все то. испугались и сказали, все, по России бить нельзя. Ну, я так думаю. А, что... нет, может так думаете, да. Выходит, что так. А вы как думаете? А вы как думаете? Что? Что? Где? Я не понимаю, что думать. Я себе живу своей жизнью. У меня в стране война а накладывается, я? война накладывается ну, на меня. Нет, у вас в стране нет, войны. Ну, зачем я, вам? Я, вас, я, я вас не перебивал и пытаюсь сделать так, чтобы вы меня не перебивали. Я вам выключу звук, и тогда договорю, вижу, вы не умеете слушать. У меня в стране война, накладывается на мою жизнь. Как проявляется война, она проявляется, она есть. Э, погибшие ребята, э, уничтоженное электроснабжение, да, я часто без света сижу, большие цены там и многое другое. Эта война влияет на меня. Как бы вы ни хотели сказать, что ее нет? как бы вы для себя там не считали, что ее нет. Вот. Соответственно, имеем то, что имеем. Сидеть, рассуждать про орешник с россиянином, типа, и думать, что это что-то такое серьезное оружие, я не готов. Я как маленький человек, да, которого явно этим оружием не уничтожат, скорее всего. Сидеть, бояться, типа, или что, или что мне делать? Ну, я за то, я за то чтобы, чтобы мы уничтожали врага. Все. Мы все равно должны уничтожать врага. Пока мы можем, пока мы живы, мы обязаны уничтожать врага. Это наше задание. Все, он пришел на нашу землю. Все, я договорил. Спасибо, что слушал. Звук включил, да? Конечно, конечно. Я услышал твое мнение. Я с ним в коем не согласен. Ну, в чем-то согласен, в чем-то не согласен. Ну, uh -huh. все. То есть, что мне бояться вашего Решника? Я не понимаю. Зачем вы об этом говорить? Я не говорю, что, чтобы вы боялись. Я спросил, у вас есть видео, фото? Нет, к сожалению, нет. Или к счастью. Вот я о чем спросил. Да, понял. Все. Можете еще какие-то вопросы задавать. Могу. Вы да. откуда? Из какого... Я из Винницы. Региона хотя бы. Винница, город. Центр, центр. Я понял. И вы считаете, русские что у вас хотят с вами сделать? Со мной или с кем? Или что такое с нами? С украинцами? Да. А, смотрите, те, кто не за русских, хотят выгнать, как минимум, или убить. То есть, чтобы не было на этой земле. остаться, остаться должны те, кто за Россию. Вот. Соответственно, там на тех территориях, где вы захватываете, остаются те, кто за Россию. Это, как правило, смотря в каком регионе. Где-то может быть 70%, где-то может быть 20%, а где-то будет и 3%, при условии, куда вы зайдете и так дальше. Вот и все. В итоге, чтобы не, было, чтоб не было тех, кто против вас, вы это хотите. Вот это захват, ну, это захватчики, это агрессор, агрессор, который приходит на нашу землю. Это ж моя земля. О, в Крыму сколько народу выгнали из Крыма? В, Крым, в Крыму 50 тысяч, наверное. 50 Начнем тысяч. оттуда. Да. Дальше. дальше вот из, из Донбасса. Из Донбасса больше, чем из Крыма. В свое время, по-моему, миллион людей выехало в территорию Украины и Европы. Сами выехали или выгнали? Ну это же есть выгнали. Они не хотели быть под влиянием России, они выехали. Это вы выгнали. Они сами выгнали. Ну это называется выгнали. Для меня это выгнали, для вас сами выехали. Если бы не вы, то они бы не выезжали, они бы там жили себе. Вы же не замечаете причинно наследственной цену связь, и вам все равно. Вот поэтому это выгнали. Ролики из и, и Наргадара, где вот это вот? А ну. Так. Там их выводили на КПП, объявляли, все. Угу. Вот, и... Это, это, это ж бандиты так делают, да. Выгоняют людей из их территории. Из Мариуполя сколько людей вы выгнали, из других городов. Из Бахмута сколько вы выгнали, из Авдеевки с помощью военных действий. И все, там люди не живут, вы выгнали. Разрушили город, и все. И сказали, а так и надо, зато мы захватили. Это ж так, так война работает. Да, вы же так сказали. Ну, не вы лично, а вы Россия. Вы представитель России, я Украина, мы с вами общаемся. Соответственно, вы выгоняете людей, кто не за вас. Все, кто за вас остается, или кто так типа, ну не трогайте меня, хочу жить на своей земле. Тот, конечно, будет дальше жить. Все, вот так это работает оккупация. Если вы этого не знали, мне бы, было бы странно, чтобы вы не считали книги, как это работает. Вот, спасибо, что вы меня слушаете. Я очень люблю людей послушных. Можете, конечно, рот не открывать. Я все равно звук выключаю, отвечаю вам на вопрос. Я ответил. Включаю звук. Задавайте конечно, вопрос, ты... если есть. Да, Наконец-то ну, ты это слово сказал. Оккупация. Что это? Оккупация это захват чужой территории э, без присоединения. Когда приходит присоединение, это уже аннексия называется. Сначала оккупация заходит войска, оккупирует, а потом аннексирует. Если хотят, если нет, то просто оккупация. Я тебя оккупацию. Вы... Да. Мы... Мы... мы присоединяли. Да, вы присоединяли, вы аннексанты. Можете, если вам не нравится слово, что вы оккупанты, вы тогда аннексанты. Чип, типа, для меня это ничего не меняет, это все равно задание, ну, в итоге. В итоге вы кончены ваша жена конченая, ваша страна конченая, да. Здравствуйте, я, давайте следующий вопрос, если есть, я, я готов уже либо идти, потом... Анекс. Анекс. Да, да, вы анексанты, да, вы, вы анексанты. Анекс. Я искренне говорю вам, вот как есть, да, вы анексанты, которые еще это все поддерживают. Хотя сами букашка маленькая в этой Российской Федерации, вы и ваша жена, ну, две букашки. Сидят них приходят приходят рулетку пообщаться. В Крыму что было? Аннексия. Стой. Аннексия, конечно. Сначала оккупация, потом аннексия. Так всегда происходит. Оккупация посредством блокировки военных частей, э, оккупация, захват крымского парламента, захват территории. Это была оккупация, потом проведен так званый референдум и потом аннексия. Хоп хоп. Сначала прописали в документах, что Крым присоединен, а потом провели так званый референдум. Сначала присоединили к России, а потом провели референдум. Если не верите, посмотрите по датам, по документам. Вот. Это называется аннексия Крыма. Конечно, захват аннексия Крыма. По-моему, все пом... Конечно, вопрос, конечно. Да, да, я тебе. Тебя... Тебя... Да. Если не есть не вопрос, задавайте. Мы сейчас с тобой. Мне не интересно, ваше мнение. Мы не обсуждаем. Вы задаете вопрос, я отвечаю. У нас так дело устроится. Окупация это захват территории без дальнейшего. С дальнейшим. Просто когда момент, когда идет оккупация, еще не было аннексии, то это оккупация, а потом приходит аннексия. Как правило, вы все аннексировали, то есть сначала вы оккупировали, потом аннексировали каждый кусок территории, который вы отжали. А мы, а мы пока по, по документам, по правилам ведения войны, мы оккупанты в Курской области. Мы не аннексанты. А вы кругом аннексанты. Кроме Харьковской. Вы Харьковской не, не аннексировали, не присоединяли к себе. Вот тут вы еще не, не сработало у вас. Определение. Присоединение земель посредством каких-то мнимых документов, скажем так. Сначала, сначала, захват территории, потом это документально подтверждается, что это ваша территория, это есть аннексия. Классическое определение аннексии. А, надо, искать, я же тебе не простой человек, я на кухне тут сижу с тобой общаюсь в рулетке. Если не знаю. Если я не знаю, то да, то я говорю, как я думаю. Если ты знаешь, то можешь подсказать, сказать, человек, вы ошибаетесь, аннексия это. И рассказать, что такое аннексия. Ну, вот, Мож, можете взять и рассказать. Военным путем. Военным, военным путем, да. Аннексия это военным путем. То есть после оккупации. Были. Что? Были в Крыме. Конечно. Воен... Войска были, выходили на территории, где они не должны дислоцироваться. Они блокировали военные части, захватывали крымский парлан. Конечно, были. Военные Военные Российской Федерации, конечно. Посред... По... Без форм, без опознавательных знаков сначала, а потом уже опознавательные знаки. Вот, конечно, были, да. это было сначала оккупация, потом аннексия. Ой, Все да? прямо шли бои, да? Причем тут бои? Где говорится, что аннексия и оккупация обязательно с боями? Кто, кто вам такое определение дал? Аннексия? Где, аннекс... Нет, не обязательно с боями. Не рассказывайте сказ. Не рассказывайте сказ. Не обязательно должны быть бои. Нет, вы не правы. Вы по поищите материал. Скажи мне аннексии. Так. Определение аннексии. Давайте сейчас чат GPT найдем, сейчас она скажет. Без проблем. Только у меня телефон надо найти сейчас. Сейчас послушаем Юлю, Юля все расскажет. Смотри. Это жесть. Человеку нечем заняться. Он хочет, чтобы я ему рассказывал, что такое аннексия. Ну, сейчас. сейчас GPT все тебе скажет. Тут очень легко все. Тут голосом работаешь, представляешь? Классно вообще. Для людей, которые плохо видят. Юля, привет. Отвечай, Юля, привет. Отвечай, пожалуйста, на русском языке, что такое аннексия. Аннексия — это насильственное присоединение одной страной территории другой страны без ее согласия. Обычно это сопровождается военной агрессией и нарушением международного права. Обычно. Нарушение международного права. Все, все верно. Было нарушение международного права. Было захват одной части военным путем было, это же военный путь, когда военные зашли, военным путем захват части, все, все она сказала, не сказала, она, что там должны быть боевые Я действия, сказал. она нет, еще раз, еще раз, без проблем, не сказала, вы не умеете слушать, вы либо, ну, либо вы глухой, либо вы притворяетесь, еще раз смотрите. Юля, Юля, повтори, для россиянина он не может понять, что такое аннексия. Повтори более по-простому, как, как для обезьяны тупой. Куда ты? Куда? Что такое? В смысле? В смысле, Скип, а если у меня тут тёлка-порнуха будет? Аннексия – это когда одна страна забирает часть другой страны без разрешения, как вор забирает чужую вещь и говорит, что это теперь его молодец. Юля, просто гениально. Просто молодец. Красава. Как вор забирает чужую вещь у меня и говорит, что это его. Молодец. Супер. Спасибо большое. Мы сами хочем